शचिपूतम् अत्र स्वरूपम् रूपम् तस्य गजविपुरीम् माधुरीम् कृपया श्रीगुरु तणतोऽस्मि गौरवे गौरचन्द्राय राधिकायत्राय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः आनन्दलीलमाय विकाय प्रेमपद्यसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमः चैतन्यचन्द्राय नमो नमः चैतन्यचन्द्राय नमो नमः feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramaradha Tama Guru Pad Padma, Nitilila Parvisht Om Mishnupad, Ashtotara Satasi, Rupanuga Charivarya, Sila Bhakti Vedanta, Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свои шаштанды давать Пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя Нитилилы Правишты Ом Вишнупада Штотара Шатасри Рупануга Чаривари Шилы Бхакти Веданты Нараяна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи данных пранам лотосных стоп моего Param Gurudeva, Srila Prabhupada и всей Sri Rupanugi Guru Parampara. And I beg for their causeless mercy. И я взываю к ним о беспричинной милости. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. Возвращение я кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнаве. Бринда. Шива Гурудев ки. Thank you.
смыслов Шри Гуру и Гауранга. Today we began. Excuse me. Сегодня мы начали нашу навадвипдам парикраму. Our навадвипдам парикрама. Guru Dev is translating me. Today, for this reason, it was very auspicious. But today is also auspicious for three more reasons. Сам по себе этот день был благодатным, потому что это начало нашей парикрамы, но еще есть три причины на особую благодать этого дня. Today is the divine disappearance day of Sri Rasikananda Dev. Сегодня день божественного ухода Шри Расикананда Дева. And also the divine disappearance day of Srila Jagannath Das Babaji Maharaj. День божественного ухода Шрилы Джаганнатха Даса Бабаджи Махарадж. And also the divine disappearance day of Param Pooja Pad Srila Bhakti Dayat Madhava Goswami Maharaj. День божественного ухода Шрилы Бхакти Дайт Мадхава Махараджа. So before discussing the glories of Antadweep, where we have been today, I want to make briefly Sarda Pushpanjali at the lotus feet of these three great personalities. Перед тем как приступить к обсуждению славы Антадвипа, которую мы посетили сюда, я хотел бы кратко предложить свою Шрадха Пушпанджали в адрес этих трех удивительных трансцендентных личностей. Vaishnava chiniya nari devara shakati kemani chinidu chinibo mui adamalpamati. Sri Devaki Nandan Das here said that Vaishnavas are very confidential personalities. Even the great demigods don't have the power to recognize who they are. Он сказал, что вайшнавы — это загадка для всех, включая полубогов, которые не могут распознать чистого вайшнава. So, how can I recognize and how can I glorify such elevated personalities, Adamala Pamati, when I am in a very low position and with a very limited intelligence? Если девоты даже не могут распознать чистого преданного, то как я могу с ограниченным интеллектом что-то сказать достойное в их адрес? But still, what we have heard from the lotus feet of our Sri Guru Parampara, we'll try to repeat some of that. Но мы все равно полагаемся на трансцендентные слова нашей Гуру Парампары в адрес прославления вайшнавов, и то, что мы слышим, мы должны стараться повторять. Sri Chaitanya Mahaprabhu's eternal near and dear associate is Gauri Das Pandit of Ambika Kauna. Gauri Das Pandit из Амбика. Do you remember? Помните, Gauri Das Pandit из Амбика Кауны? Мы посетили Амбика Кауну в прошлом году. Он чуть приближенный спутник Шри Чайтани Махапрабху. So his great disciple was Hridai Chaitanya. У него был великий ученик Хридай Чайтанья. And his great Диксха disciple was Krishna Das. У него был великий Диксха ученик Кришна Дас. And he sent his Диксха disciple from Bengal to go to Vrindavan and study the Shastra under the guidance of his Shiksha Guru, Srila Jiva Goswami Pad. Там послал Кришна Даса из Бенгала во Вриндаван обучаться там под руководством своего Шикша Гуру, Шри Джива Госвами. And by the mercy of his Диксха Guru and Shiksha Guru, he received the mercy of Radharani and the name Shyamananda Pandit. И вот этот Кришна Дас по милости своего Диксха и Шикша Гуру обрел милость Радарани и получил имя Шьямананда. So once Shyamananda Pandit was traveling all over Bengal. И однажды Шьямананда Пандит путешествовал по Бенгалу. And especially he was preaching in Orissa. И он проповедовал очень много в Орисе. And there, in one village, there was a zamindar. That means he was a great landholder, like a local king. И в одной из деревень жил очень состоятельный мужчина, который владел огромными поместьями. Он был равен царю там. He and his wife, they for in, even in their old age, they had no children. Then suddenly, by the grace of the Lord, they conceived a child, and he was born on Deepavali day. И в течение многих лет. In the year 1590.
Хотя он и жена уже были в достаточно таком преклонном возрасте, у них не было детей. Потом вдруг им посчастливилось, и у них родился мальчик в Дипавали. And they gave their son the name Rasikananda. И они нарекли сына именем Расикананда. And some people used to call him also Rasik Murari. А некоторые называли его Расика Мурари. So he was from a very wealthy family. Он был родом из этой очень богатой семьи. He was very well behaved and calm and quiet and very studious in his youth. У него был замечательный характер, очень был покладистый, воспитанный, культурный и любил заниматься. When he was quite young, his parents arranged his marriage to a Vaishnavi named Shyamadasi. И когда он еще был еще достаточно юным, его родители нашли ему невесту, девушку из вайшнавской семьи, Шьямудаси. So he was always very eager. When will I find the shelter of Sadhguru? И он всегда жил надеждой повстречать духовного учителя. Bonafide, eternal transcendental spiritual master. Истинного квалифицированного духовного учителя. Who can, by his mercy, bring me into the eternal service of Sri Krishna? Он жаждал обрести духовного учителя, которому он мог познать трансцендентные истины. So when he was praying like this, very fervently, he heard Akashvani. Он постоянно молился об этом, и однажды он услышал небесный голос. The voice said, "Very soon, you will have the shelter of Sadhguru." И голос предрек, очень скоро ты повстречаешь Садхгуру. And then his heart became pacified. Его сердце успокоилось. Oh, just then, just see, Shyamananda Pandit, who was traveling everywhere preaching, arrived there in his village. И к тому моменту Шамананда Пандит, который повсюду путешествовал, прибыл в деревню, где жил Расикананда. And when he saw the effulgence of Shyamananda Pandit and his tremendous influence, his ecstatic kirtan, and heard his beautiful katha, then he realized at once, this is my Guru Pada Padma. И как только Расикананда повстречал Шамананду Пандита, увидел ауру, его удивительную какую-то силу, которая исходила из него, и чистоту, он понял сразу, вот это мой учитель. So, he stayed with his Gurudev, traveling everywhere. Он повсюду стал путешествовать со своим Гурудевом. Then Shyamananda Prabhu blessed him also. You should now go everywhere and preach. И Шамананда благословил Расикананду на проповедь, сказал, отправляйся повсюду и проповедуй. And by the mercy of his spiritual master, he was so tremendously empowered. И по милости духовного учителя он обрел огромную духовную силу. You should understand that if you think I am the doer, then you cannot have any spiritual potency. Понимаете, если вы считаете себя действующим, что вы карта, у вас не будет никакой духовной силы истинной. In Bhagavad Gita, Sri Krishna said, "Prakritey kriyamanani gunaye karmani sarvasha ahankara vimodatma kataham iti manyate." The spirit soul, bewildered by the influence of ahankar, false ego, thinks, I am the doer of activities which are actually carried out by prakriti. That means the sattva, rajas and tamas. Krishna объясняет, что сбитая с толку джива, находясь в заблуждении, вызванном влиянием иллюзорной энергии, считает себя действующим, не понимая, что все действия происходят на самом деле из-за влияния трех гун, тамаса, раджаса и сатвы. So, does that mean that the Atma is not doing anything? Значит ли это, что Атма, душа, ничего не делает? No, that is also wrong. Это тоже нет, это было бы неправильной трактовкой. Vedanta Sutra says, Karta-tattvat means that the Atma is also Karta, the doer. Vedanta Sutra объясняет, что Атма тоже является своего рода картой, действующим. Why? Because karta amiti manyate. The soul is thinking, I am the doer. So thinking is also one type of doing. Потому что душа считает себя картой, то есть думает, что я карта, а думать значит действовать по факту, значит своего рода деятельность. So soul is doer. Поэтому душа является картой. But when he thinks, I am the doer, then everything his body and mind does is done by prakriti, the material nature. Но когда он думает, что я
действующий, то все действия, все поступки, действия его тела и ума совершаются материальной энергией. He has turned his awareness away from Supreme Lord and become covered with avidya, ignorance. Тут же забывает о Верховном Господе и находится полностью под влиянием иллюзорной энергии. So, if a person, they give up the false ego, that I am this body and mind. Если человек преодолевает вот это влияние ложного эго, перестает отождествлять себя с умом и телом, and they surrender themselves fully in the service of Guru and Krishna. И полностью вручает себя в руки, под руководство Кришны, then the activities are no longer done by three gunas. But the activities are done by Bhakti Shakti. То тогда поступки этого человека диктуются уже не тремя материальными энергиями, а духовной энергией Bhakti Shakti. Bhakti, the activities of Bhakti Yoga are not a type of karma. Вся деятельность Bhakti Yogi, все связанное с Bhakti Yogi, не является результатом кармы. Bhakti is the vilas of Swarup Shakti. That means the play of Krishna's internal spiritual potency. Потому что Bhakti это vilas Swarupa Shakti Shri Krishna, это игра в духовной энергии Господа. That makes its appearance within the prana of that devotee who has surrendered, and now all of his walking, talking, seeing, everything he does is under the control of Krishna's spiritual energy. То есть вот это вилас сваруп шакти появляется в пране преданного, который полностью предался Господу, и все его поступки, его речь, мысли, все поведение является продуктом влияния духовной энергии. We cannot say, like the Mayavadis, that Atma is not the does not have kartritva. He is not the doer. Просто мы не говорим, мы не придерживаемся того мнения, которого придерживается Майвади, о том, что атма не действующий. If the soul has no agency to decide anything, then all the instructions of the scripture become futile. Потому что если у души не было бы выбора действия, то было бы бессмысленно давать какие-то наставления душе. Зачем бы шастра тогда призывала душу к каким-то определенным действиям? The Vedas say, Satyam Bada, speak the truth. Если веды глаголят, говорите правду. Dharmachara, follow the dharma. Следуйте праведности. If the living entity had no contact or agency, then all the imperative instructions, the imperatives of the scripture would be meaningless because you, why give order to a person who has no choice? Если бы у атмы не было способности действовать, то было бы бессмысленно наставлять атму. Какой смысл говорить, что-то делать тому, кто не может делать ничего? So we have a choice to think, I am the doer, or the choice to think, Jivera Swarubhoi Krishna Nitya Das. Krishna Tatastha Shakti Beda Bed Bakash. Oh, my eternal Swarup is to be the servant of Krishna. Поэтому у нас есть выбор. Или мы верим, что мы действующие, или мы признаем себя вечным слугой Шри Кришны. So when the devotee surrenders to his Gurudev, then the Bhakti Shakti comes. Когда преданный принимает прибежище своего гуру, то его заполняет Бхакти Шакти. Sri Vallabhacharya, he said, Kali Kalera Dharma Krishna Nama Sankirtan Krishna Shakti Bina Nahi Tara Pravartan. In this age of Kali, the religious principle, transcendental religious principle, is Hari Nam Sankirtan. And only one who is empowered by Krishna can spread that Hari Nam Sankirtan everywhere. Vallabhacharya объясняет, что Hari Nama Sankirtana является главным духовным ингредиентом этого века, и лишь только тот, кто уполномочен и наделен силой Шри Кришны, сможет пропагандировать воспевание святого имени. So Rasikananda Dev, by the blessing of his guru, Shamananda Pandit, he went everywhere preaching, he was empowered, and in there were small countries here and there, and several even kings of those countries became his disciples, along with their whole kingdoms. И Расикананда действительно был уполномочен милостью своего гуру Дева на проповедь. Его проповедь была очень эффективной, и он проповедовал повсюду, и даже цари разных регионов принимали прибежище у него, став его учениками. And in this way, he preached everywhere for 46 years. В течение 46 лет он активно проповедовал. And then he went to Ramuna, to the temple of Kirchor Gopinath. А потом он отправился в Рамуну, в храм Кирчор Гопинатха. The place that was
the deity of Gopinath, who was served by Srila Madhavendra Puri, and even Srila Madhavendra Puri, he became, entered the Nitya Lila there, and his samadhi is there. Кирчар Гопинат, на котором поклонялся сам Мадхавендра Пури, даже самадхи Мадхавендра Пури расположена там неподалеку от храма в Римуни. So, Srila Rasikananda Dev, he arrived there at the lotus feet of Gopinath and had kirtan and spoke some very beautiful harikatha. И Расикананда Дев прибыл туда в храм, он помолился Гопинатху. И он стал рассказывать, спел кирдан, и затем стал рассказывать харикатху. And then he went onto the altar of Gopinath and bowed down and touched the feet of Gopinath and disappeared on this day. А потом он зашел на алтарь, коснулся стоп Гопинатха и ушел из этого мира в этот лунный день. Sri Rasikananda Devaki. So today is also the disappearance day. И также этот день совпал с днем божественного ухода Вайшнава Сарвабхомы Шрилы Джаганнатхи Дас Бабаджи Махараджа. In his Grihastha life, he went to Vrindavan and he received Diksha from a caste Goswami named Jagannanda Goswami, who was the Mahant of Nityananda Prabhu's place on the bank of Jamuna Shringarvat. И когда он еще был семьянином, он получил дикшу у кастового Госвами, Джагананды Дас Госвами, который был махантом, главным вайшнавом в Шрингарвате, в том месте, где является, здесь на Нитинанде Прабху. Later, when he became renounced, и позже, когда он стал отреченным, he took vesh, когда он принял обет монашества, from the famous Siddha Baba Madhusudan Das Goswami. Он принял тогда from Surya Kund. Бабаджи Вешу от прославленного Сиддха Мадхусудан Махараджа Сурья Кунды. In the line of Baladev Vidyabhushan. Baladev Vidyabhushan had a disciple named Udar Das. В линии Баладева Видьябушина был ученик под именем Удар Дас. And Udar Das had a disciple named Udhav Das. У Удар Даса был ученик Удав Дас. And he had a disciple named Madhusudan Das. А Удав Даса был ученик Мадхусудан Дас. And Jagannath Das Babaji Maharaj received the Babaji Vesh, Vaishnav Bhek, from that Madhusudan Das Babaji Maharaj. И у этого Мадхусудан Махараджа как раз он и получил Бабаджи Вешу. So he lived for a very long time. Он прожил много-много лет. More than 140 years. Больше 40 лет. So when he was very old, he was respected by everyone in Navadvip Dham, Jagannath Puri Dham, and Braj Mandal, in three dhams as the most senior Vaishnava of all three dhams. So he was known as Vaishnav Sarvabhauma Srila Jagannath Das Babaji. Sarvabhauma means like the emperor of all the three dhams. И со временем, с годами, уже когда он был в преклонном возрасте, он стал общепризнанным авторитетом для всех вайшнавов во всех трех дамах. Во Враджа Мандали, Навадвип Даме и Джаганнат Пури. Поэтому его звали Шри Сарвабхаума Дас Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж. When he was very old, he had one disciple named Bihari, who was very strong, and he used to sit his Gurudev in an asan in a basket and then put the basket on his head and take his Gurudev on parikrama. И когда Шрила Джаганнат Дас Бабаджи был уже такой в очень преклонном возрасте, его слуга Говинда, Бихари. Его слуга Бихари с великой любовью и заботой служил своему учителю. Он клал асану учителя в корзинку. Учитель садился туда, в эту корзинку на асану, он ставил себе эту корзину на голову и носил Джаганнатха Дас Бабаджи Махараджа. So at that time, our Srila Bhaktivinoda Thakur, he had received Diksha from Vipina Bihari Goswami, who was a Goswami in the family of the Janava Paribar. К этому времени Srila Bhaktivinoda Thakur получил дикшу у Випина Випина Госвами Махараджа. Випина Бихари Госвами. Випина Бихари Госвами. Тоже в кастовой традиции. So, but he was very, his guru was quite young. He was very respected and respectable, but quite young. Srila Bhaktivinoda Thakur was 42 when he took Diksha from Vipina Bihari Goswami, who was 30 years old. То есть Srila Bhaktivinoda Thakur было 42,
на момент получения дикши, а Випина Бихари Госвами было 30. So Jagannath Babaji Maharaj was 130 years old. А Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж было 130. So one day there was a big kirtan celebrating a Kadasi, and Srila Bhaktivinoda Thakur went there and he saw Jagannath Das Babaji for the first time. Однажды множество вайшнавов собрались на экадашный киртан, шел такой ошеломляющий киртан, и Шрила Бхактивинода Такур, прибыв туда, узрел впервые Шрилу Джаганнат Дас Бабаджи Махараджа среди присутствующих. So he was bent over and he was so old, his eyebrows were going over his eyes to see, he had to hold them up like this. То есть он был уже таким стареньким, он сидел согнувшись, сгорбленный, и его веки уже были такими тяжелыми, они опускались на глаза, и чтобы посмотреть на кого-то, он пальцами приподнимал веки вверх. But when it was time for kirtan, he jumped up like a young man and was more than 6 feet tall. Но как только... And shouting, Nitai Nami Nichire! Nitai Nami Nichire! Oh, what a holy name Nityananda Prabhu has brought! То есть вот так он выглядел обычно, но как только начинался киртан, он как юноша вскакивал, начинал плясать, он выглядел огромным, таким высоким. И радостно восклицал, какое удивительное имя нам дал Нитянанда Прабху. He is distributing this sweet name in the marketplace now out of the holy name for the price of only your sadda, your faith. И он щедро раздает это святое имя на базаре святых имен за оплату вашей веры. So now you see how Srila Bhaktivinoda Thakur got the inspiration to popularize the Namahata programs of Nityananda Prabhu everywhere. Теперь вы понимаете истоки вот этой идеи Srila Bhaktivinoda Thakur, как он решил пропагандировать вот эту концепцию Намахаты. So Srila Bhaktivinoda Thakur accepted him as his Shiksha Guru. Main connection with Sri Krishna. И Шрила Бхактивинода Такур тут же принял Шрилу Джаганнат Дас Бабаджи Махараджа своим шикша-гуру. Это уже было его главной духовной связью с Шри Кришной. So, Шрила Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж was very humble. Шрила Джаганнат Дас Бабаджи Махарадж был очень-очень кротким. He, when he was taking prasadam, then once one dog, stray dog nearby, gave birth to some puppies. About 8 puppies. Когда он кушал, неподалеку рядом с ашрамом, там с баджан кутирой, собака уличная родила 8 щенят там или сколько. And the puppies used to come to his plate while he was eating and start eating. И когда он кушал, эти щенки подбегали к его тарелке и прямо начинали поедать. And, and Bihari used to come and try to throw the dogs out because he's his servant. Его слуга Бихари приходил и начинал отгонять щенков тут же беспощадно, потому что он старался должным образом услужить. But Бабаджи Махарадж, he can't see anything. Но Бабаджи Махарадж не видел ничего. Where are my dogs? На ощупь искал щенят. Где собаки? He's counting. 1, 2, 3. Считал. Сколько их там? Hey, Bihari, Bihari, what have you done? Bihari, что ты наделал? I will not start to eat until they're all here. А ну верни щенков, я не буду без них кушать. They are the dogs of Navadvip Dham. Ты что не понимаешь, это собаки Навадвип Дхам. They have taken birth in the Dham, they're always rolling in the dust of the Dham. Great personalities. Великие личности, они родились тут в Дхаме, вечно катаются в пыли святой Дхамы. One time, some very wealthy person came to him and said, Oh, Babaji Maharaj, I have heard that you are a Siddha, a perfected person. Can you show me some miracles? Однажды какой-то местный богач пришел на даршан и сказал, Бабаджи Махарадж, я слышал о том, что вы ситха, вы достигли совершенства, покажите мне чудеса, пожалуйста. So Бабаджи Махарадж looked like he was disinterested. А Бабаджи Махарадж выглядел, как будто это все было неинтересно. So then he took a stick and started beating the ground. Get out, а потом взял палку и вдруг стал колотить по земле. Пошел прочь, пошел прочь. That person became afraid. Oh, did I make some offense? Этот богач испугался, потому почему он так разозлился на меня, что я не так сделал? Oh, Махарадж, what's wrong? What did I do? What are you doing? Он стал извиняться, говорит, что такое, почему вы гоните палкой меня, что я наделал? He said, on the bank of Radhakund, there's a garden of a tulsi, and one goat had got inside and was eating. I was chasing him away. Это происходило в Навадвипе. А Бабаджи Махарадж ответил, там на берегу Радхакунды есть один огород, где растет много тулоси. И туда козел пробрался и поедает всю тулоси. Вот я гнал его прочь палкой. So then that person investigated and he sent a telegram to devotees in Braja and found out that on that day there was a goat had gone in the Vaishnava's tulsi garden, but suddenly he ran away. Это так заинтриговало этого дядечку, он решил провести полное расследование.
послал телеграмму, там нашел каких-то преданных на Радакунде, стал расспрашивать. И действительно, там они засвидетельствовали, что в тот день козел пробрался туда в их огород Тулыси, и ну, почему-то что-то вспугнуло его, он резко убежал оттуда. So, one day, Бабаджи Махарадж, he said, oh, Bihari, I want to hear Chaitanya Charitamrita, please bring Chaitanya Charitamrita. Однажды Бабаджи попросил Бихари, принеси Чайтанья Чаритамриту, я хочу послушать ее. So then Bihari brought Chaitanya Charitamrita and put it down. Бихари принес Чайтанья Чаритамриту, положил перед Гурудевом. And he said, read Chaitanya Charitamrita to me. И учитель сказал, Джаганатас Бабаджи сказал, читай Чайтанья Чаритамриту мне. Бихари said, oh, Gurudev, I know that you are aware. Actually, that I am illiterate, I cannot read. Бихари ответил Гурудева, но ты же знаешь, что я безграмотный, я не умею читать. Шрила Джаганатас Бабаджи Махарадж said, just look at the Shastra and read Chaitanya Charitamrita. Джаганатас Бабаджи Махарадж сказал, ты просто смотри на Шастру и читай мне Чайтанья Чаритамриту. And he began to look. И Бихари посмотрел. And then he could really started to read Chaitanya Charitamrita. Вдруг он научился читать и стал читать вслух. Мукам кароти вачалам пангум лангайти крем. Яд крипатам ахам бандеши гурум динатарине. By the mercy of Sri Guru, even a lame person can cross over a mountain range, and a dumb person can become an eloquent speaker. По милости Гурудева, хромой может перейти горы, а немой может стать замечательным оратором. So, when Srila Bhaktivinoda Thakur, he had a vision that Mayapur was the birthplace of Mahaprabhu. И когда Шрила Бхактивинода Тхакур получил откровение, он увидел, что Майяпур это и есть место рождения Шри Чайтанья Махапрабху. So he looked at many old maps, even he sent to the museum in London where they had old maps from India, and he found that this area was called previously Майяпур. And the Muslims who were living in that area now called it Мияпур. Он стал изучать все географические карты, заказал карты из Лондона, из музея, из архива. И понял, что это место было в прошлом Майяпуром, а в настоящее время там жили мусульмане, и они называли местным, на местном диалекте Мияпур. Шрила Бхактивинода Тхакур went there. Шрила Бхактивинода Тхакур сам отправился туда. And looked around at the land, he asked some local Muslims, oh, what is this place? This place is useless. We tried farming there, but nothing grows. Only tulsi grows. Он стал рассматривать это место, спрашивать местных мусульман, которые жили там, что это за место, что тут происходит. Они сказали, да, это какая-то такая почва, тут ничего не растет, мы даже не можем засадить толком ничем, только тулуси там растет и все. So then, Srila Bhaktivinoda Thakur, he realized, oh, this is where I had the vision. It must be the birthplace of Chaitanya Mahaprabhu, but who will believe me? Шрила Бхактивинода Тхакур понял, он сопоставил то откровение, которое он увидел своего дома, и все вот это свои исследования, и понял, что это действительно он нашел йога-питху, место рождения Чайтанья Махапрабху, он думал, как я это докажу всем остальным, so кто поверит мне? He invited all the leading Vaishnavas of the Vaishnav community around Bengal to come and have a meeting there. Я тогда созвал всех влиятельных, авторитетных Вайшнавов Бенгала, and he invited Vaishnav Sarvabhauma Jagannath Das Babaji Maharaj because everyone accepted him as the supreme authority. И туда также пригласил Сарвабхаума Шрилу Джаганнатха Дас Бабаджи Махараджа, потому что он был авторитетом для всех вайшнавов. So they carried him there on a palanquin. И вайшнавы принесли Шрилу Джаганнатха Дас Бабаджи туда в йога-пирт на паланквин. And his eyebrows over his eyes. Его брови, его веки надвисали над глазами. But when he came to that place, he jumped off the palanquin. Но оказавшись там, на том месте, он выпрыгнул. And was dancing, Jai Sachinanda Gohari, Jai Sachinanda Gohari. Он соскочил с паланквина. He said, "This is the birthplace of Mahaprabhu." И он огласил всем присутствующим, это место рождения Махапрабху. It had been lost for many generations. Это место было забыто и утрачено всеми в течение нескольких поколений вайшнавов, никто не знал, где. And then he set off. And he walked a little bit further, and he said, "This is the place of Shiva Sangam." И вдруг он быстро пошел. Where he went today?
пошел и дошел до следующего места, сказал, вот это Шривасанган. And then he pointed out, this is the house of Advaita Acharya and this is the house of Gadadhara Pandit. So many of the places that we visited today, they were first discovered by Srila Bhaktivinoda Thakur and then received the stamp of endorsement from Srila Jagannath Das Babaji Maharaj. И потом все вот эти места, которые сегодня мы посещали, как раз изначально Шрила Бхактинот Такур, благодаря откровению, нашел эти утраченные места, и позже Шрила Джаганнат Дас Бабаджи тоже подтвердил авторитетно для всех вайшнава, что это действительно йога-пит, это действительно дома Шривас Такура, Адвайта Ачарьи, Гададхар Пандита и так далее. Гаурабир Бхава Бумистам Нидаста Саджана Прия Вайшнава Сарва Бумасри Джаганата Яти Нама. So today is also the disappearance day of Param Pujapad, Srila Bhakti Dayat Madhava Goswami Maharaj. Также сегодня день божественного ухода Пуджапада Шрилы Бхакти Дайет Мадхава Махараджа. He was born in a very elevated aristocratic family. Он был родом из очень возвышенной аристократической семьи. And from his youth, he had a very perfect character and complete integrity, complete honesty. И с раннего возраста у него был, он был идеальным в поведении, у него был идеальный характер. When he was a young man, he was the director of one company that was owned by the British. Когда он еще был... They were actually harvesting linseed here in India, packing it and then sending it to England. Linseed. Okay, one type of seed. Linen, это флакс. Когда он был еще молодым, он был директором одной компании, которой владели британцы. Они выращивали тут семена и отправляли в Англию. So it turned out that he hired the workers to do the packing. И как семена наняли штаты, он нанимал работников на упаковку семян. But as if you spend some time in India, you may have noticed. Но если те из вас, которые уже были в Индии какое-то время, набрались опыта. The workers, they were filling the packets partly with linseed and partly with sand, and then keeping some of the linseed and then selling it and then sharing the money amongst themselves. Те из вас, которые уже удачливо имеют опыт общения с некоторыми представителями индийских работников, вы знаете их склонности, то есть они паковали пол пакетика семян, пол пакетика песка, прятали остальные семена и продавали их потом на стороне. So then Maharaj, when he was young, he found out about this. И Махарадж узнал об этом, будучи директором этой компании, этого предприятия, он узнал об этом. He went to the boss of the company, and he says, I regret to inform you that these workers, they have been putting sand in the bags, and in this way, jeopardizing the whole reputation of our company. И он пошел к хозяевам, к руководителям вышестоящим и сообщил им, он сказал, мне очень печально вам это and говорить, stealing the product and making money for themselves. Работники воруют у нас, они воруют инвентарь и, к сожалению, портят репутацию нашей компании, потому что у нас некачественная продукция. Actually, this is my responsibility because I'm the one who hired them. But и виноват в этом я, потому что я нанял их. So you should report me. You should report them to the police, but you should also report me to the police. Потому вы должны сдать их. Because actually it's my responsibility. Полицию, но также вы должны. I have endangered the company. Написать заявку на меня тоже, потому что я ответственный за то, что я нанял таких непутевых обманщиков. So when the owner of the company saw how honest he was shocked. И владелец компании был шокирован такой предельной честностью. And he didn't fire him. He said, no, I will not call the police. You are completely trustworthy. You can adjust this situation yourself. И не стал его увольнять, сказал, нет, я вам доверяю, я уверен, что вы способны решить эту проблему и наладить производство должным образом. So then he went to the workers and told them. Он пошел поговорить с работниками. Oh, you were very close to being in jail today. Сказал, знаете, вам сегодня крупно повезло, потому что вы были на грани того, and he told them what happened. И он рассказал им все, что произошло. Then they also became impressed by his integrity. Они тоже очень впечатлились его честностью. And very impressed that they were not going to jail that day. Еще больше впечатлились своей благой удачей, что им не придется сидеть в тюрьме.
So they decided also to be honest and not put sand in the bags anymore. И решили быть честными и перестать подкладывать песок в семена. So then after some time, he had a toothache. Через некоторое время у него началась сильная зубная боль. So then one of his friends says, I have one treatment for that. Кто-то из друзей сказал, я знаю, как вылечить зубную боль. And he took some medicine and he put it in his mouth. Взял какое-то лекарство и влил ему в рот. So this medicine actually had tobacco in it. Но в этом лекарстве был табак. So tobacco is impure. Табак считается оскверненной субстанцией. So those who are in the mode of ignorance, they can take tobacco and they feel very nice. Те, кто находится в гоне невежества, им приятно от табака, им хорошо. But his divine body was so pure. He had a reaction to it. Его тело трансцендентное было настолько чистым, то он испытал жуткую реакцию на табак. His whole body changed color and he fainted. He was unconscious. Тело стало просто менять цвет, и он упал без сознания. Only from the touch of some tobacco. Просто вот от контакта с там какой-то. So everyone, what happened to him? They took him to the hospital and the doctors checked him, and they said, oh, he's being poisoned. И все перепугались, отвезли его в больницу, врачи осматривали его, и врач сказал, его отравили. So then gradually they cured him, and then they asked him, do you know who poisoned you? Его лечили долгое время, и когда ему стало лучше, врач спросил его, we have to report him to the police, whatever he gave you, it nearly killed you. Он сказал, вы знаете, кто отравил вас, потому что мы должны написать отчет в полицию, чтобы его посадили за попытку убийства. So then he said, there's no need to press any charges, I know who did it. Он сказал, да, я знаю, кто отравил меня, не надо. But I don't want to say anything because I only wish the best for every living entity. Я не буду ни на кого жаловаться и там докладывать, потому что я желаю лучшего для всех. So his mood was always like this, completely honest, having no enemies, having compassion for everyone. Он был вот таким сострадательным, очень прямолинейным, простодушным, очень открытым. So when he took shelter of his Gurudev, Prabhupada Srila Bhakti Siddhanta Sadhguru Thakur, he served him with incredible enthusiasm. И когда он принял прибежище у своего Гурудева Шрилы Бхакти Сиддханты Сарасвати Такур, он служил ему с таким энтузиазмом, с полной самоотдачей. Once Srila Bhakti Siddhanta Thakur sent some devotees to acquire one piece of land in an important place. Однажды Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур хотел приобрести землю в одном стратегическом месте, и он послал туда. And they went there, they were working for a long time and they could not do anything. Он очень хотел приобрести один участок земли, но ученикам не удавалось это сделать. Они там много усилий вложили в эту сделку, пытались договориться о сделке, но ничего не получилось. And Srila Bhaktidayata Madhav Maharaj was there and they said, okay, this is impossible, we all give up. И они сказали Srila Bhaktidayata Madhav Maharaj, ничего не получается, мы сдаемся, мы будем возвращаться. Srila Bhaktidayata Madhav Maharaj said, when the Napoleon told his army they had to cross over the Alps, all the soldiers said, the general said, oh, but it's impossible. А он на это ответил, знаете, когда Наполеон сказал своим армиям, что генералам, что хочет, чтобы армии перешли Альпы, они сказали, это невозможно. And Maharaj said, Napoleon said, impossible is a word in a fool's dictionary. А Наполеон сказал, невозможно, это слово из словаря дурака. So the devotees said, oh, we tried so hard, we're finished now. И все эти другие ученики Прабхупады сказали, да мы не можем ничего сделать, не получается эта сделка. Srila Bhakti Dayat Madhav Maharaj said, what? We have not even started yet. Srila Bhakti Dayat Madhav Maharaj сказал, что вы говорите, мы даже еще не попытались по-серьезному. So Парампуджапад Srila Bhakti Rakshak Sridhar Maharaj used to glorify him. He used to say, Srila Bhakti Dayat Madhav Maharaj has volcanic energy for service. He's like a volcano of service energy. Шрила Бхакти Ракшак Шрида Махарадж, прославляя Шрилу Бхакти Дайт Мадхава Махараджу, сказал, он просто вулкан энергии. That time when everyone else's energy is just finished, his energy is just starting. К тому моменту, где энергия всех закончена, исчерпана, как раз его запас активируется в этот момент. So he did a tremendous service. Он начинает там, где все остальные сдаются. He acquired the land and the house where Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur was born on the Grand Road in Jagannath Puri. И как раз именно он, благодаря ему, произошла сделка, что ему удалось купить землю и тот дом,
в котором родился Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур в Джаганнатхапуре на Гранд-дороге. And he established a very wonderful Gaudiya Math there to glorify the Janmasthan of our Prabhupada Bhaktisiddhanta. И там он основал замечательный Gaudiya Math, чтобы прославить своего учителя. So I remember that Maharaj wrote a very famous, beautiful article that my Gurudev printed in his magazine, The Rays of the Harmonist. Я помню замечательную статью эссе, которую написал Махарадж, мой Гурудев опубликовал в журнале «Лучи гармониста». And if you read this article, then you can feel the presence of Парампуджа Пад Срила Бхакти Дайт Мадхава Госвами. Если вы прочтете эту статью, вы прочувствуете эту удивительную энергию Шрилы Бхакти Дайт Мадхава Махарадж. The article is called Have I made a mistake? Это эссе называется «Совершил ли я ошибку?» He said, from time to time a doubt arises in my mind. Он пишет, периодически сомнения возникают у меня в уме. I left my family and my career and everything to take shelter of my Gurudev and be a servant of the servant in the Gaudiya Math. Я расстался с семьей, забросил свою карьеру обещающую ради того, чтобы стать слугой слуги своего Гурудева и жить в Gaudiya Mathе. So because of this, I have had to undergo many difficulties, and I think maybe it was a mistake. И чтобы достичь вот этой цели, мне пришлось преодолеть много трудностей. Я вот периодически думаю, может это была ошибкой. Sometimes I think that Vaishnavas, they are not very broad-minded, they are very narrow-minded. Иногда мне кажется, что Вайшнавы очень узкомыслящие личности, что им не хватает... They are very controlling. Не хватает размаха мысли, какой-то открытости, как-то они еще хотят контролировать. They have all these rules and regulations. Они чрезмерно строгие, у них столько правил каких-то, предписаний. We can't even smoke cigarettes or drink tea or coffee. Спокойно, ни сигаретку не покуришь, ни капучино и не выпьешь, ни чайку. We cannot take any alcohol or marijuana. И рюмочку вина не дадут выпить, и марихуаны покурить спокойно не дадут. We have to observe celibacy. Еще целибат приходится соблюдать. We cannot just have a little gamble, lottery ticket here and there. Нельзя периодически лотерейный билет купить, играть в казино. There are so many restrictions on our diet every 2 weeks, экадаси. Постоянные ограничения. And Shivaratri. Диетические ограничения, то там экадаши постоянно. Janmashtami, Gopani. Every other day, there's so many things we cannot even eat them. Столько этих особенных дней, даже не сочтешь их, все время приходится поститься, толком не поешь. Why did I come to this Gaudiya Sampradaya? Зачем я вообще-то оказался в этой вайшнавской сампрадае? They're telling me exactly what to think, who to worship, everything. Диктуют, все навязывают мне свои идеологии, что мне делать, что мне думать, кому мне поклоняться. Sometimes I think I may have made a mistake, because if I went to another sampradaya, then they wouldn't tell me what to do. They would say, oh, you can worship this one or that one or all of them. Поэтому вот закрадываются Дурга, Кали, Ганеш. Сомнения. И вот думаю, пошел бы я в другую сампрадаю, оставили бы меня в покое, предоставили бы мне право выбора, кому поклоняться. Может, я бы хотел бы Дурге поклоняться или Ганешу. They always tell, chant Hare Krishna. А эти все время говорят, воспевай Hare Krishna. But I could sing. Jai Jai Shiva Shambho. А я хочу попеть для Шивы, может быть. Jai Ma, Jai Ma. Different kirtans, different mantras. Хочется разнообразия. Что все на Hare Krishna, Hare Krishna. Немножко спеть для того, для другого. And they always... telling me, Adhyabhilasita Shunyam, Jnana Kamadhyana Vita. Вечно выставляют какие-то требования, какие-то... That I'm not allowed to have even the slight smell of any independence in my life. Вообще не позволяют мне, не признают за мной право на независимость в жизни. Да что это такое? Really? I think I made a mistake. Gaudiya Math is like being in a prison. Мне кажется, что я ошибся адресом, потому что этот Gaudiya Math подобен тюрьме какой-то. But after I was staying in this prison for some time. Ну, проведя много лет в этой тюрьме. Then I heard that this material world is a place where everyone is engaged in the karma, fruitive activities, and when they get sick of that, then they renounce the world. Я понял, что в этом мире все. And try to get mukti liberation.
Все люди вовлечены в кармическую деятельность. И когда она начинает уже, когда они присыщаются этой деятельностью, им хочется оставить уже, забросить все и отречься полностью от этого мира. But from Shastra I learned that this is all duplicity. Но из Шастры я понял, что это является лицемерием. I thought, if I became a yogi in the Himalayas, I could sit peacefully. Я думал, and meditate. Стану йогом, я буду жить в Гималаях, там на свежем воздухе и спокойно, умиротворённо. What am I doing here? Managing this temple, collecting this money, buying this land, doing this construction? Почему? Спокойствие оставили. What kind of spiritual practice is that? Вот у йога спокойная духовная жизнь, такая практика. Я все время занят какими-то делами, менеджментом, там сбором денег, постройкой храмов, это приобретением земель. But by hearing very patiently from Gurudev, then I began to realize something. Ну, слушая, внимая каждому слову своего Гурудева, со временем я стал понимать кое-что. At first I was thinking, this lifestyle, this philosophy is very difficult. Сначала мне вся эта, этот стиль жизни и философия казались очень сложными. And many times I thought, oh, maybe I should leave Gurudev and go to another guru. И очень часто. Who's more open-minded. Я подумывал, может мне найти себе другого гуру, этот Гурудев очень строг, а вот мне были без райного такого, с открытыми взглядами широкими на жизнь. And I was, actually I was about to leave, but then I thought, what will everyone think of me? My prestige will be diminished, so I didn't go. Много раз я подумал о том, чтобы сбежать от Гурудева, но потом стеснялся, думал, испорчу себе репутацию, все будут думать, я непутевый какой-то. How he's writing very beautifully. Psychology. Потрясающий психолог, как он все это пишет. So anyway, somehow I stayed. Я говорю, пришлось еще задерживаться, оттягивал, оставался подольше. And by hearing, I realized that enjoying the world is duplicity, because this is all the energy of Krishna, and the renouncing, leaving the world to be alone and peaceful somewhere, is also duplicity, because everything belongs to Krishna. And yukta vairagya, one should not try to enjoy it for himself, but utilize everything in Krishna's service. This is the perfection of life. И чем больше я слушал своего учителя, тем шире открывались мои глаза на истинное положение вещей. Я понимал, что желание наслаждаться материальной энергией — это лицемерие. И потому что все принадлежит Кришне, это не наше, мы не имеем никаких прав на это. А вот эти попытки отречься от всего, это тоже глупости и лицемерие, потому что это по факту нам не принадлежит, от чего мы отрекаемся, от того, что не наше. Поэтому он говорит, что истинное правильное поведение — это юкта вайрагья, уместное отречение. I realized that staying in the mud among the devotees who are always watching what I'm doing like hawks and saying, don't do this, I realize actually they are my best friends, and they are saving me and protecting me and helping me overcome all the weaknesses that I would never be able to overcome by myself. И со временем я понял, что жизнь в окружении этих придирчивых преданных, которые как ястребы наблюдают за моим каждым движением, все время поправляют меня, наставляют меня, что на самом деле такая жизнь это мне на благо, потому что я никогда бы не смог сам самостоятельно усовершенствоваться, как я смог это сделать с их помощью. And by giving up all the independence of the body, mind and words, and engaging body, mind and words fully in the service of Guru and Gauranga, that is actual freedom from ahankara, the false ego, and freedom for the soul. Я понял, наконец-то, что это никакая не тюрьма, что на самом деле истинная свобода заключается в том, чтобы отбросить всю вот эту прочь самостоятельность и отбросить самостоятельность поступков и действий тела, ума и речей, и все делать под руководством Гурудева. В этом я обрел полную свободу и умиротворение. The soul becomes free from the bondage of the suffering of time and birth, death, old age and disease. Потому что тогда душа может избавиться от этих оков ужасных, постоянного рождения, смерти, старости, болезней. And becomes addicted to the sweet slavery
of service to Krishna. И тогда душа испытывает пристрастие к вот этому сладкому рабству в служении Кришне. Freedom and independence is very dear to people in this world. Люди этого мира очень дорожат своей. But even Krishna himself is not free. Своей независимостью, свободой, но на самом деле по факту Верховный Господь. He who is Satchidananda, the embodiment of all bliss, finds the greatest bliss being bound up by the love of his devotee, and he tells. Aham bhakta paradino yashvatantri vajja. I am not independent, I am controlled by the love of my devotee. And in that state of subjugation, submissiveness to his devotee, see Krishna discovers the greatest bliss. То есть в этом мире люди ценят независимость, свободу, все отстаивают свои права на вседозволенность, на свободу. Но по факту сам Кришна, Сатчитананда Виграха, Верховный Господь, он не является независимым. Он полностью связан с любовью своих преданных и с огромнейшим удовольствием подчиняется им и служит им. No one wants to be controlled. That is a state of suffering. But to be controlled by love is the highest happiness. Никто не хочет находиться под контролем, потому что все считают это, что это вызывает страдания, но когда мы контролируем любовью, это состояние величайшей радости. So at the end he said, so now after many years, when I consider, have I made a mistake? Then the answer is no, I have not made a mistake. This was the best decision I made in my whole life. И когда я задаюсь этим вопросом снова и снова, совершил ли я ошибку, я нахожу точный ответ. Нет. Я поступил правильно. Это было лучшим решением моей жизни. Панам пуджа пати лабхакти дайт мадхав госвами махарадж ки джай гоуру премананде. So I did not get the chance to glorify Antardweep today. But it's not a problem. When there's appearance and disappearance day of any great personality, you must observe that day, otherwise it will be an offense. And if one will glorify them on that day, their special mercy is available. I'm sure all of you can feel that you are drowning in the nectar from the lotus feet of Param Pujapad, Srila Bhakti Dait Madha Maharaj, Srila Jagannath Das Bhavji Maharaj, and Sri Rasikananda Dev. No, ничего страшного, потому что очень важно должным образом почитать вайшнавов в дни их явления и ухода, потому что в этот день мы получаем их особенную милость, когда мы прославляем их. So today we perform parikrama of the central pericarp of the lotus of Navadvip, that is Antardweep, and tomorrow we'll be going north from there to the island of Simantadweep, which is the island of Sravanam, hearing. И сегодня мы посетили сердце, если посмотрите на карту Навадвип, там мандалы, мы были в сердцевине, а завтра мы отправимся на лепесток туда вверх, на север. And we'll go to many beautiful places tomorrow. Посетим множество сладких мест.